Друзья, лето подходит к концу и скоро начнет холодать. Поэтому не забывайте, мы продаем и устанавливаем камины, отопительные печи, котлы отопительные. Вот небольшой обзорчик камина углового. Поехали смотреть. Итак, камин угловой, Бавария. Смотрите, конвекционное отверстие. Здесь у нас плиточка такая красивая. Дверца панорамная, большая. Смотрим, выглядит огонь. Футировка шамотом. Так, регулировочки здесь и здесь. Так, у нас тут уплотнительный шнур, дверца газоплотная и огнеупорное стекло. Камин выглядит очень круто и будет смотреться в вашем доме отлично. Цена 34 990. Так, дымоход 120. В общем, вот такие штуки. Обращайтесь, привезем.